Сегодня я покажу вам покупки, которые я купила, только что пришла с магазина и купила. Первая это вот такая вот коротенькая, даже очень коротенькая юбочка. Я хожу на танцевалку, и мне на выступление ее надо. Вот такая вот юбочка, она с сердечками вот такими. Вот. Она очень короткая. Далее я покажу, что я купила танцевалку. Далее это обычная белая футболка. Вот. Это просто хотелось заниматься на сами танцы. Просто нам сказали э, черный мир, белый вверх. Это когда мы репетируем. Вот. Я вот такую без всяких рисунков купила. Дальше это тоже вот такая вот юбочка. Она тоже на выступление, и она тоже коротенькая. Но это уже на другое выступление. Вот. Далее это я купила себе новый ремешочек. Вот такой вот. Такого цвета. На мои школьные штаны. На и на джинсы можно. Вот тут вот такой вот рисуночек. Вот. Я уже его носила, я застегиваю вот на эту. Вот, вот на этом. Вот так вот. такая... Далее вот такая вот футболочка. что у меня камера спустилась упала. Вот далее это такая футболочка. Ну, это как бы не футболочка, она как топик идет. Ну, короче, она маленькая такая. Мини-футболочка, как топик. Вот. И далее, последнее, что я купила, это жилеточка. Ходить в школу. Я, наверное, покажу, как она смотрится. Но, правда, я буду за школьной формой ее носить. Они, ну, они как сейчас в футболке. Она, кстати, очень хорошо подходит к джинсам.